Вітання, шановні телеглядачі традиційно цієї години в цій студії ми з вами знайомимось з гостем, який завітав програму Здоровий інтерес і сьогоднішня програма. На випадок. Я зараз задоволенням вітаю в студії людину, яка сьогодні буде відповідати на всі ваші запитання. Телефонуйте до нас в студії 737-7310. Ми працюємо в прямому ефірі. І щоб не втрачати марно часу, я вітаю в студії кандидата медичних наук, онкохірурга вищої категорії, завідувача онкологічним відділенням Одеського обласного онкологічного диспансеру Олександра Васильовича Заволоку. Доброго дня, пані Олександр. Здравствуйте. Я дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас, саме тому що напередодні вже таких весняних, теплих днів дуже актуальним є тема, вона повсякдень актуальна. Але перед весною жінки дуже часто. Замислюються над тим, як себе ще більш прикрасити, але всі добре розуміють, що е, красива жінка це здорова жінка. І тому, з вашого дозволу, сьогоднішню тему нашої програми ми окреслимо саме так: обстеження молочної залози, або чому в Україні найвища смертність від раку молочної залози. Будемо працювати. Да, ну, опухоли молочной железы на сегодняшний день не только в Украине, а во всем мире занимают первое место среди онкологической патологии у женщин, как по заболеваемости, так и по смертности. И э, успех лечения этих заболеваний кроется в двух основных параметрах. Первое — это своевременная диагностика, и второе — это правильное комплексное лечение. И эти два составляющих этого успеха, они равнозначны. Если мы выявляем вовремя, но неправильно лечим, результат плохой. Если мы поздно выявляем и хорошо лечим, результат плохой. Поэтому необходимо равномерно и правильно распределять усилия одномоментно и выявляя опухоли, и правильно проводя лечение этих заболеваний. К сожалению, сегодня у нас в стране плохая диагностика. То есть мы поздно выявляем опухоли. Когда мы ездим на стажировки в европейские страны э, и знакомимся с статистикой э, той же Германии, Израиля, э, других развитых стран, мы понимаем, что э, ранняя стадия, нулевые стадии, первая стадия в этих странах выявляются более чем в 50-60% случаев. Вторые стадии еще 30%. То есть фактически запущенных раком молочной железы в этих странах не более 15%. В нашей стране, к сожалению, на сегодняшний день, по данным статистики, запущенных стадий более 40%, а реально, учитывая то, что многие пациентки недообследуются в том объеме, в котором необходимо с дорогостоящими методами обследования, около 50%. Следовательно, имея такую высокую степень запущенности и несвоевременного выявления, мы, к сожалению, имеем неудовлетворительные, как правило, результаты лечения у данных пациенток, ну и, следовательно, высокую смертность от этого заболевания. Поэтому сегодня хотелось бы сделать акцент на том, как необходимо своевременно диагностировать данное заболевание. Ну а по лечению будем уже разговаривать чуть позже. По диагностике заболеваний молочной железы э, на сегодняшний день нет проблемы, то есть э, разработаны скрининговая программа. Женщины до 45 лет ежегодно необходимо проходить УЗИ молочной железы. Женщины после 45 лет раз в два года необходимо проводить маммографию скрининговую. Если есть проблемы либо патологии молочных желез, то маммография проводится ежегодно. Это те методы, которые достоверно улучшают своевременность выявления заболевания на ранней стадии. Если этого не проводить и заниматься только самообследованием, как некоторые рекомендуют, то понятное дело, что мы не имеем хороших результатов своевременного выявления. Насколько метод на сегодняшний день самообстежения, вин Он никогда не работал, никогда не работал. И еще в 1968 году Всемирная организация здравоохранения определила, что метод самообследования он не подходит для раннего выявления опухолей ни в какой стране мира. Он не приводит к снижению смертности, он не приводит к выявлению опухолей в ранних стадиях. К сожалению, он широко применяется в тех странах, в которых не развиты скрининговые программы. Когда женщина разумная, понимающая ситуацию, которая происходит, самостоятельно идет на обследование и платит за это свои средства, это не есть скрининг, это просто добрая воля этой женщины и понимание, что ситуация может случиться и с ней. А вот когда работают государственные и региональные программы скрининга, тогда данные исследования финансируются за счет либо государства, либо страховых компаний, либо предприятий. И когда пациент не тратит своих денег на подобное исследование, то и охват населения больше, и охват здорового населения больше, что самое важное. То есть нужно обращаться не когда что-то беспокоит, а когда чувствуешь себя абсолютно здоровым. Вот тогда выявление ранних стадий — это самое эффективное, самое эффективное время, когда это нужно выявлять. То скажите нам, будь ласка, про группы «Рызаку». Кто... Підпадає під ці групи, кому в першу чергу треба звернути на себе увагу по жіночій лінії, у родині або по якимось захворюванням іншим. Є определені групи різка, як правило, це возраст, тому і робиться скринінг старше 45 з 45 до 70 років – це група різка. Далі різні травми молочної желези. Поздние роды и кормление, отсутствие грудного вскармливания, воспалительные процессы молочных желез, ранее перенесенные операции на молочных железах, маститы послеродовые. То есть есть группы риска, которые в несколько раз увеличивают шансы заболеть. Есть наследственная предрасположенность, генетические факторы, которые могут обуславливать в течение жизни заболеть раком молочной железы. Факторов много, но изучая Историю пациента, которые обращаются к нам и у которых уже есть опухоль молочной железы, мы понимаем, что половина из тех женщин, которые заболели, не имели факторов риска. Угу. То есть э, акцентировать внимание только на том, что фактор риска это главное, к сожалению, это не так. Можно быть абсолютно здоровой женщиной, можно заниматься спортом, не э, иметь вредных привычек, своевременно рожать, кормить и заболеть опухолью молочной железы. Поэтому. То, что необходимо пропагандировать здоровый образ жизни и риски снижаются, безусловно, это так. Но даже это не гарантирует нам отсутствие болезни в течение жизни. Поэтому единственным методом, который может своевременно выявить данную ситуацию, у любой женщины, имеет она риски, либо не имеет, это своевременное обращение к специалистам и своевременное дополнительное исследование либо УЗИ, либо маммография по возрасту. Потому как Пальпація у спеціалістів теж не гарантує виявлення опухолей менше сантиметра. А це очень важливо знаходити такі опухолі. Чи можна э, вважати чи можна думати про те, що якщо цього року зробили ультразвукове обстеження, пройшов рік, і робимо ще одне ультразвукове обстеження, за цей рік може змінитися якось картинка, не буде втрачено часу, якщо щось там виявилося. Зарик. Я вам скажу, что кратность обследования она давно определена и корректируется в зависимости от новых данных и исследований, которые сегодня в мире проводятся. Считается, что если у женщины нет патологии, нет жалоб, то ежегодное обследование достаточно для того, чтобы своевременно выявить данную патологию. Нельзя пускаться в какие-то крайности. крайности, да? Почему? Потому что можно и каждый день делать УЗИ и тоже не, не, не быть не э, уверенным, что там все хорошо. Конечно, если есть проблемы, если есть болевые ощущения, если есть какие-то узловые образования, нужна консультация специалиста. А больше травмы, травма, да? Конечно, ждать не нужно год, нужно по жалобам приходить и обследоваться у специалистов вне планов. А если нет жалоб и нет проблем, то, конечно, ежегодного обследования, как правило, достаточно для того, чтобы своевременно выявить эту проблему. Скажіть, будь ласка, що треба знати молодим дівчатам, які тільки починають, скажімо так, доросле життя, з якого віку треба проходити обстеження і як себе так захистити? Ну, поговорка береги, береги здоров'я з молоду, вона в цій ситуації достатньо актуальна. Есть, в принципі, якщо знову повторюсь, є якісь жалоби і проблеми, дівчинка може звернутися на консультацію і в 13, і в 15 лет. Это не есть что-то запрещенное. Конечно, если проблем нет, чувствует себя нормально, жалоб нет, то, в принципе, 16-18 лет можно уже приходить на первый осмотр то ли к гинекологу, то ли к мамологу и с последующим выполнением первого УЗИ для того, чтобы понимать, с чем мы имеем дело, какое базовое состояние молочной железы, чтобы потом сравнивать с этим состоянием. Пане Александра, наши зустричи, они анонсуются, и телередачи знают Хто буде брати участь в наших програмах наступного разу? І наша зустріч також вона була анонсована напередодні. І від телеглядачів поступило запитання, яке я впевнена турбують саме тих телеглядачок, які вже стикнулися з такою проблемою з хворобою, як рак молочної залози. І Практично всіх турбує одне запитання: якщо вже встає питання оперативного втручання, видалення пухлини або ще гірше видалення самої молочної залози грудь. що ви скажете? Дуже багато таких думок. Одні кажуть, що ні, я буду до кінця боротися, щоб залишити, якщо я кажу, я буду жінка, а інші кажуть. Да нет, я лучше перенесу это оперативное втручание. Что вы ви скажете, выдалять грудь или не выдалять, если постояет такое запрос? Сегодня эти два вопроса, они э, онкологической безопасности и эстетической, э, эстетической стороны операции, они неразрывно раз, не связаны между собой. И, в принципе, ведущие маммологи, онкологи э, параллельно рассматривают эти два вопроса важна также психологическая адаптация женщины в периоде после окончания лечения. Все это понимают, во всем мире существует подход, чтобы выполнять либо органосохраняющие операции, либо реконструктивные операции для того, чтобы объем и форма молочной железы сохранялась после данного лечения. Во многом эта ситуация зависит от самой женщины и от своевременности диагностики. Чем меньше опухоль, в размере, тем больше шансов, что мы можем сохранить молочную железу. Бывают такие биологические свойства опухоли, которые даже при маленьком размере не позволяют сохранить молочную железу. Тогда мы рекомендуем одномоментную реконструктивную операцию, что позволяет нам сохранить контуры молочной железы, сохранить кожу, сосок. И вместо ткани молочной железы с опухолью, прямо во время первичной операции по удалению молочной железы, Устанавливается либо экспандер, либо имплант э, с последующим э, дальнейшим радикальным лечением дан, данной пациентки. Уже э, давно доказано и в ведущих странах мира, э, европейских и в Штатах, э, такой метод лечения является стандартным, который проводится всем пациенткам в ранних форм, стадиях рака молочной железы. Конечно, если э, пациентка приехала с опухолью 3-4 стадии и необходимо провести операцию, никакой реконструкции… Речи идти не может потому что в первую очередь конечно становится онкологическая безопасность данной пациентки а когда э, мы имеем э, дело с пациентами в ранней стадии тогда эти вопросы параллельно решаются э, обсуждается с пациенткой э, все эти моменты и возможные объемы операции накануне и принимается достаточно удовлетворительные э, решения которые подходят э, в данной ситуации и с точки зрения эстетики, и с точки зрения возможности дальнейшего лечения и химиотерапии, и лучевой терапии, если это необходимо. Чи бывают такие выпадки, что решение выдаления молочной залозы уже наступает во время операции, во время оперативного втручания? такие таки варианты возможны, но опытные онкологи и мамологи заранее обсуждают такие варианты с пациенткой. С чем может быть такая ситуация? Конечно, во время так. операции мы, как правило, практически всегда перепроверяем наличие злокачественной опухоли, несмотря на то, что до операции э, все-таки был этот диагноз. Потому что бывают разные ситуации. Есть возможность иногда выполнить органосохраняющую операцию. Иногда гистологи нам во время операции говорят, что нет опухоль по протокам. Э, да? Во-первых, агрессивно, во-вторых, растет дальше, чем мы предполагали на дооперационном периоде. Поэтому с пациенткой, обсуждается заранее до операции все возможные варианты и хирурги хирургическая бригада готовится к любым возможным вариантам то есть на момент начала не бывает так. На, э, у опытных специалистов ничего не бывает внезапно ничего поэтому мы э, когда начинаем оперативное вмешательство мы готовы и технически и э, наличием тех инструментов и имплантов и экспандеров в ду для каждой конкретной пациентки которая ложится на операционный стол если во время набор. операции э, необходимость возникнет э, в подобном удалении всей ткани молочной железы конечно если э, пациентка э, категорически отказывается от э, восприятия этого заболевания э, такие случаются тоже в нас случае что доктор я свято верю в то что у меня нет опухоли я говорю, ну и что мы будем делать, если опухоль все-таки обнаружится? Нет, опухоль не обнаружится во время операции, говорят мне пациентки. В таком случае, конечно, мы идем сугубо на диагностическую операцию. То есть никаких радикальных э, вмешательств мы не делаем. Почему? Потому что для того, чтобы что-то с организмом человека э, сделать, даже в его благо, необходимо как минимум согласие данного пациента. Поэтому операция идет с диагностической целью, удаляется эта опухоль. В плановом, в спокойном порядке получаем гистологическое заключение и только потом садимся с пациенткой, обсуждаем уже сложившуюся ситуацию и решаем вопрос о необходимости уже операции в радикальном объеме. Конечно. Такие тоже случаи бывают. И мы понимаем, что у человека есть право так поступать, потому что мы наша задача своевременно диагностировать, я имею в виду медицинский персонал и врачей, рассказать пациентке что нужно с этим делать, быть готовым к тем объемам операции, которые необходимо провести, и если пациентка соглашается, только тогда выполнить этот объем вмешательства. Поэтому мы следуем этим принципам. Так, да, це така ситуація дуже тонка, щоб і психологічно нашкодити людині, і щоб зробити все, що залежить від лікаря. Але знаєте, як то кажуть, в Одесі, давайте почнемо з самого початку симптомів на захворювання рака молочної залози. Про наслідки ми вже поговорили. Дуже багато спеціалісти розповідають дуже ярко і красочно про те, які є симптоми. необходимо женщине за собой наблюдать, что если появляется, быстро бежать к доктору и так далее, и так далее. Это и наличие опухоли, это и выделение из сосков, это подмышечные лимфоузлы и так далее, и так далее. Вопрос в том, что если симптомы женщина сама уже обнаружила, то, как правило, это не ранняя стадия рака молочной железы. Поэтому хочется еще раз акцентировать внимание, учитывая то, что в аудитории у нас достаточно много женщин и мужчин, которые любят свои женщины, не нужно ждать никаких симптомов. Опухоль молочной железы можно выявить в ранней стадии, если пациентка пришла на обследование без симптомов. Она чувствует себя абсолютно здоровой. Вот тогда нужно ходить на обследование. Когда уже есть симптомы, мы имеем вопросы не только с опухолью молочной железы, но и с ее последствиями, как правило. Если опухоль растет больше полутора-двух сантиметров, вероятность того, что в организме уже есть отдаленные метастазы, резко увеличивается. И мы никогда не знаем до конца, есть ли единичные группы опухолевых клеток вне молочной железы или их нет. Не существует в мире на сегодняшний день таких обследований, которые бы показали нам, есть ли эта информация либо нет. Поэтому опухоль нужно искать тогда, когда ее не видно. Она не болит, она не щупается, она не беспокоит. И такие пациентки приходят, мы находим их в ранней стадии, в нулевой, в первой. Их с каждым годом все больше. Но все равно их не так много, как хотелось бы, и как э, их выявляют в развитых странах. Чи можно вылечиваться, если заболевание нашли на первой, или нулевой стадии, как вы Безусловно, безусловно. Без рецидивов. Безусловно. Чем меньше стадия, тем лучше процент выздоровления. В нулевой стадии выздоровление стопроцентное. В первой стадии выздоровления 95-98 а дальше начинается уже уменьшение. 75 во второй стадии, 65-70 в третьей стадии, там, и 50 на 50 уже идет там, четвертая стадия, кому-то можно помочь, кому-то нельзя помочь. Вот в чем вопрос. Лечиться э, нужно в любой стадии заболевания молочной железы. Другой вопрос, что эффективность этого лечения снижается. И э, у нас есть такой показатель в онкологии, как пятилетняя выживаемость. Есть, если человек после окончания лечения, Живет 5 лет и больше, следовательно, риск веседеяла у него сводится к нулю фактически. То есть он обычный здоровый человек. Так вот, пятилетняя выживаемость при раке молочной железы в ранних стадиях больше 90%. Это очень хорошо. Другой вопрос, что ранних стадий мало. Менше ніж хотілося. Будемо сподіватися, що на сьогодні телеглядачі, які побачили нашу з вами зустріч, прислухаються до ваших порад. Але давайте не будемо на такій, скажімо, ноті завершувати сьогодні нашу співбесіду. Не всі ж пухлини, які обнарбнаружуються у молочні залози жінки, є злоякісними, не всі ж вони. Конечно. Да, большинство... это да. зараз ну, с одной стороны, вероятность заболеть раком молочной железы один к десяти. То есть каждая десятая женщина в нашей стране в течение жизни заболевает раком молочной железы. Это достаточно серьезная проблема и частая проблема. Как бы многие не хотели от нее как-то спрятаться. С другой стороны, большинство узловых образований, которые обнаруживают в молочных железах, тем более у молодых пациенток это доброкачественная опухоль, которая лечится э, хорошо, которая не дает никаких последствий после лечения и не опасна для жизни. Это первый момент. Э, учитывая то, что э, в первую очередь необходимо провести правильную диагностику и в преддверии э, весенних праздников, которые у нас вот буквально на этой неделе уже весна приходит, и 8 марта впереди. Я хотел бы призвать наших мужчин, которые слушают нашу передачу, к тому, чтобы они помимо тех подарков, которые они уже себе запланировали, подарили своей женщине, своей жене, подруге, маме обследование у мамолога и проведение мамологического обследования. Это лучшего подарка на 8 марта для своих женщин, которым ты хочешь, чтобы они были здоровые, придумать сложно. Вот я думаю, что... Вот такой вот нюанс и аспект и покажет отношение мужчины к своей женщине, да, и, скажем так, продлит их здоровое совместное Вступление. общение, да. И все-таки, счет до слова профилактика, мы еще, ну, сейчас есть хвилинка. Угу. Ви вже торкнулися теми весни, зараз сонячні проміні, всі жінки роздягаються, будуть виходити на морські узбережжя, щоб бути дуже ще гарнішими, ніж вони є. І ну, не всі, а майже багато жінок будуть під перші весняні проміні підставляти, скажімо так, і груді. Це ми спостерігаємо кожного року. Что скажете про С? Ничего плохого в этом не скажу. Все должно быть в меру. Инсоляция, опять же, если мы не получаем избыточного ультрафиолета, она только в пользу, витамин D должен вырабатываться, это полезно для организма. Другой вопрос: что важно, вот когда только начинается пляжный сезон и повышается температура, холодная вода морская и кондиционеры, которые включаются уже при таких более высоких температурах, Увеличивают количество обращений к нам пациенток с воспалительными проблемами молочной железы. То есть возможны определенные маститы, воспаление кист и так, далее, и так далее. Это банально воспалительный процесс, который возникает в результате переохлаждения, хождения во влажной одежде. В принципе, как в любом другом месте, необходимо себя беречь, необходимо своевременно сменить влажную одежду на сухую, необходимо не сидеть на сквозняке, и тогда всех этих вопросов не будет. Все должно быть в меру, и все можно. И загорать, и плавать, и все, что хочется. Главное, чтобы... Зранку, да, то после 17, так? Ну, как правило, да. Но я же говорю, у каждого свой тип кожи, каждый человек знает э, возможности своей кожи. Одни выходят на 5 минут и сгорают сразу же, а вторые целый день сидят на море и у них все хорошо. Тут треба індивідуально підходити цього питання. але про типи шкіри ми будемо говорити вже наступній нашій зустрічі з вашими колегами та вами. І ще почуємо декілька порад з цього приводу. Mm -hmm. Я дякую сьогодні за те, що ви сьогодні завітали. Відповіли відверто на всі запитання та не дуже лякали, скажімо так, але. Призвали привернути увагу. Дякую ще раз. Спасибо. Шановні я нагадаю, що сьогодні в програмі здоровий інтерес кандидат медичних наук, онкохірург вищої категорії, завідуючий мологічним відділенням десь обласного екологічного диспансеру Олександр Заволока. А ми з вами побачимось та будьмо здорові.